Саш, я тебе что, дочь миллионера, что ли? Ты посмотри на это. Зачем мне вообще вот этот вот центр управления вселенной? У меня в детстве в хрущевке было 3 автомата. Один выключал свет, второй розетки. А третий? Третий у бати в сейфе стоял. Раньше потребителей было мало. Сейчас же потребителей много, поэтому на отдельную группу потребителей идет отдельный автомат со своей групповой защитой. В щите присутствует защита от скачков напряжения, защита от дугового пробоя и еще огнетушитель. Ну а здесь у нас будут блоки питания для LED-лент. Ну ладно, пойдем дальше посмотрим.